Любовь хрупка, как тонкое стекло, оно большим быть может и красивым, но чтоб случайно не разбить его, быть нужно нежным с милой или милым. Быть может и один неверный шаг, или очень резкий поворот неловкий, но для стекла наступит сущий крах, рассыпятся блестящие осколки. Но если грубых сил не применять, красы не будет, этого так мало. Стекло ведь нужно нежно протирать, чтоб как алмаз оно всегда сияло. Стекло всю жизнь не просто сберегать, разбить ведь легче, и дурак сумеет. Но если только нежностью принять, любовь живет в душе и не стареет.